Всем привет! Так, вчера с трубами разобрались. Сейчас слегка так марафетно ведется. Тот провод спрячется и начну выставлять уже, наверное, здесь уголки. Повытягиваю откосы. Вот здесь нужно над камином все это сделать и уже заниматься камином. Позатуливать те все дырки, которые я просверлил, протягивал кабель. Вот, здесь уголок на углу станет. Вот, а вот здесь у нас, получается, уголка не будет, потому что здесь будут двери стоять. Да, они будут с этой стороны стоять и открываться в эту сторону, к шкаф-купе. Вот, слегка паутины позбиваем и уже будем заканчивать это все дело. Батарею уже потом повесим, уже чуть позже, наверное, когда уже, может, даже отделка сделается, потому что трубы у нас с пола выходят. По проводам еще хотел сказать. Вот эти, наверное, скорее всего, через один уберутся. Они закольцованы. Потому что мне показалось много освещения. И, может быть, отсюда еще протянем провод. Сделаем подсветку вот здесь, над камином.
Так, откосы уже поперетягивал, уголочки поставил. Края повытягивал, здесь оставалась шпаклевка. Вот этот край тоже повытягивал. Там уголок установил. Вот здесь уже повытягивал. Можно либо уже финишем под покраску, либо под декоративку. Ну, скорее всего, лаком будет под декоративку. Также с этим коробом. Все будет под декоративку. Здесь, скорее всего, будет гипсовый кирпич. Под лючок сделал отверстие. Вот этот такой лючочек делал. Я вам показывал в прошлом видео. Бежевого цвета. Вот такой лючок будет для отвода теплого воздуха. Вот, и здесь, скорее всего, будет гипсовая плитка. Вот здесь еще непонятно, еще пока думаю, какая будет и что. Чтобы эти позаделал от того кабеля, который был. Ну, в принципе, все, завтра уже можно будет даже, наверное, финишем пробежаться, все это дело замазать. Можно будет перетирать и заниматься либо камином, либо полом. Вот, потому что потолок придется в самую последнюю очередь. Да, давай, сфокусируйся, что так долго. Вот. И так уже оно более-менее уже повеселей. Здесь вот этот уголок уже как-то так выделил. Вот этот угол уже, вот это уже нема грязного, все так чистенько. Вот. Затем распакуем всю электрику и будем дальше двигаться. Вот. Планирую чем побыстрее, тем получше. Вот это все дело. Здесь, скорее всего, будет деревянная балка. Вот так вот. Вот здесь еще надо ее будет самому придется сделать. Вот. Как-то там пошлифовать, вымочивать ее. Вот. Ну и в принципе, здесь, как я говорил в начале видео, светильники все-таки два придется установить. А то как-то она не очень смотрится. И потолок, скорее всего, где-то будет вот так вот. Ну, то есть вообще вот этот бортик будет практически не виден. Но когда будет гореть камин, из-за того здесь зашит гипсокартон. Чтобы хоть чуть-чуть оно на гипсокартон, а не на натяжной потолок уходило тепло.